Sigur, jucătorii, psihologii nu aștepta de momentul ăsta și asta a jucat un rol, oarecare n-am fost noi mai buni ca ei. Și mult mai buni ca noi, a fost un meci egal. Nu sunt mulțumit de rezultat, nu sunt mulțumit de joc, nu sunt mulțumit cum a mers meciul. Care a fost? Asta. Ну, игра происходила под нашим, скажем, преимуществом. Может быть, не настолько мы контролируем мяч, как мы могли, но то, что отметил тренер, мы очень агрессивно играли, когда без мяча и старались играть. Играть вперед, пол поля видели, что позволяло нам. На прошлой игре сделали выводы, ребята настроились, поверили себе, самое главное. Еще ничего не потеряно, так что выживать сильнейшим. Спасибо, вопрос. Господин Сиськов, ваша команда с первых минут начала агрессивно играть и играть первым номером. Да? С чем связаны эти изменения? Потому что в прошлой игре с Петрогубом вы играли от обороны. Ну, не будем раскрывать все карты. Но мы всегда пытаемся играть в футбол. Есть стечение обстоятельств, игроки еще не понимают погодные условия. Но в этой игре я попросил быть настойчивым. Вера в себе. Вот что самое главное. Довольны бы ли вы игрой вашего форварда Урсу? Вы часто ему подсказывали? Конечно, здесь у нас, скажем, он мог лучше сыграть. Он мог лучше сыграть, тем более, что я ставлю акцент, он член сборной. Он представляет сборную Молдову. И, соответственно, он должен доказывать на поле, что он молдавский футболист. Поэтому вот ясно, все время нужно доказывать все время. А не ждать вторым номером играть там. Может, меня возьмут в сборную, может, не возьмут в сборную. Когда он будет набирать опыт? Геннадий был один из самых активных игроков в этом матче, тем не менее вы его заменили. С чем это связано? Ну, устал парень. Он сам попросил замену? Да. Устал парень, почувствовал, что не может. Кристиан, если Саксану на 20-й день помог, то Сперанца еще не будет. Тупо бахту спели. Это результат, это спели, да. Evident, este incomod. Am și eu motivație să vedem noi bună și suntem pe loc 4, acum nu știu ce loc să suntem după meciul de asta. Și normal că când mergi cu echipă de ultimul loc, normal că sunt sub promotivație. Normal că este dificil. Asta se putea întâmpla orice. Putem să marcăm noi, putem să marcheze ei. Și asta vreau că n-am marcat nimic. Într-adevăr a fost un meci dificil, cum și-a zis Saxan. S-au pus la maxim și ne-am încurcat 19 loc. Губанов, а после стрельбы, наверное, Губанов, а после стрельбы, наверное, в сфере репризы. Ну, сам квадрат, он жоу пини, но трюк есть его балы, и сегодня их нужно ренит. Надо рабить жоу. Сейчас мне сейчас пасим барьер, мы не сможем De ce nu a fost Drăgan din primele minute? Că poate avea să ajute mai mult echipa. A fost Severenco, i-a dat șansa. Da, am avut nevoie de un stângaci. Eu că e nevoie să stângaci în acest joc, parte stâng. Asta e. Da, nu prea ajuns mingea de Severenco. Centrul asta, să spunem așa, nu a fost în cea mai bună zi a lui. Locaș central. Nici dacă să zicem, se foarte des se forța minge, jocul mingi nu știu și la adversar și la noi. În locași centrale, nici mingele a două nu câștigau, când se începem pe jos, nici aici nu erau activ să primească mingea cerul. Au fost în locașii noștri, n-au prins un corp foarte bun. Dacă ai discutat după joc, astăzi Speranța a câștigat un punct sau ai pierdut două? Sigur că am pierdut, deoarece suntem, nu știu, suntem sau nu, dar eram pe locul 4 și normal, când mergi, joci cu locul loc, neapărat trebuie să câștigi. Saxan nu este o echipă de ultimul loc. Sunt sigur că vor lua multe puncte în continuare. Aceste două puncte vor conta în mița clasamentului. Orice punct contează, normal că orice punct contează și
Or, m-am pierdut puncte, m-am câștigat. Da, adversarul a jucat bine, dar problema e că noi n-am jucat în jocul nostru mult și vom analiza asta și vom vedea de ce. N-am reușit să ne impunem în moment. Dar de ce lipsește agresivitatea asta, speranței de care ați spus că a dat dovadă adversarul? Da, posibil că vă spun, motivația. Ultimul loc, locul 4, mereu este asta. Și noi am jucat, dacă îți spun că rămâne și trecut, am jucat pe Dacia, a fost o altă motivație. Asta e, când joci cu echipă de primul loc, te motivezi mai bine, mai sus decât tine. Pentru astfel, poziția asta a fost, asta trebuie să spunem, comparabil Saxan, nu a fost cu Dacia. Eu trebuie să fie de aceeași motivație și noi mai mic un pic. Și le-a fost dificil, dar ce noi am marcat un gol de fază fix, cum și asta, am marcat voi pe un gol. A fost și meci trecut. Dar se termina 0-0, după meci trecut, la fel a fost. Asta e fotbal, ce faci. Vom analiza, vom lucra și vom merge înainte. Господин Фисикан, вопрос по Вове Расулову. Это тот плеймейкер, который нужен был команде давно? Как он сегодня выглядел, я думаю, что он дополнил наши идеи и выглядел неплохо. Конечно, трудно, он, наверное, говорит, что другие требования к нему, мы поэтому играем. Ты самый профессионал, ты здесь у нас опытный игрок, который уже должен показывать. Поэтому я думаю, что он хорошо. Должен сбросить пару килограммов? Меня, естественно, интересует. Мне интересна его игра. Понял. Господин Фистикан, учитывая то, что три игры, ноль голов, тем более вам нужно забивать, есть ли такая возможность перехода на два форварда, может быть, чтобы ваша игра стала более агрессивной в атаке? Если такой ресурс нужен? Да, ресурсов нет. Вы видели, что у нас мало ресурсов. То, что имеем, имеем. Поэтому мы выходим из ситуации, по большому счету. Каждый человек очень важен для нас. У нас пока, ну, я вам сразу говорю, кто придет последний команд. Тяжело. Нужны люди, нужны кадры. Тем не менее, за счет чего планируете забивать голы? Я думаю, что сегодня все равно нападающие наши, скажем, номинальные, неплохо сыграли, скажем, более уверенно играли. И неплохие моменты даже были в конце игры, когда не доводили до конца. Пока не хватает мастерства. А насколько физически команда готова? Ну, сами судите, если мы выдержали Латану, значит, готовы. У нас две замены, думаю, выдержит. Все зависит еще от соперника. Погодные условия, поле. Мы играли в прошлый раз на зеленом. Ребята сразу почувствовали совсем другое покрытие. Сами говорили, что жаловались, что не то покрытие. Вместо того сконцентрировался на футболе, на игре, а мы сконцентрировались на плохом поле. Где-то подскочил, где-то другая игра, другие эмоции. Удивил ли вас тот факт, что Спиранца отдал перекинуть инициативу вам? Не в этом мы. Все зависит от соперника. Дают играть, играть. Не дают, значит, что-то не в порядке. Вот как говорил тренер, что если полученики не сыграли, значит, мы им не давали. Надо было все это ресурсы еще искать. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо.